Тренируем выдержку финика в 2 этапа. Это очень полезный навык, особенно в присутствии людей или других собак. Важно, чтобы пушистый слушал именно хозяина и не отвлекался. Сперва кладем вкусняшку перед собачкой и не даем ее съесть без команды, увеличивая постепенно время ожидания. Второй этап. Нужно приучать собаку не реагировать на раздражители даже в отсутствии хозяина. Кладем вкусняшку и уходим в сторону. Таким образом,